брат, как ты живешь? Ну, весьма доволен службой. И вот кузина просила передать привет, если встречалась. Ой, милый друг, не вспоминай. Что за кузина? Да, страшно вспомнить. Рассказывай, рассказывай. Ну ладно, расскажу. Мой дядя решил женить меня. Он заплатил мой долг, я отдал слово не глядя. А невеста моя оказалась жеманной кисельной барышней. Да, ну а собой она какова? По-моему, так записной урок. Что ты когда? Нет, поручик, вы не правы. Она весьма не трудна. Ха-ха, что ты? Нос как слива, глаза как плошь. Волосы как испак. Глупо! Но не урод совсем. Ну, значит, у нас разные вкусы. По-моему, девица приотвратна. Но в меня влюбилась сразу. Да что ты, Коля? Нет, ничего. Там бал. Так она за мной ходила, как тебе везде. Признайся, Жевский, ты не все нам рассказываешь, небось. Целовался с ней. Я, господа, не скромный быть боюсь. Ну, целовался. Что ты, Коля? Нет, ничего. Что ж делать, милый? Ведь она чуть не рвалась из глаза! Что ты, Корнет? А об этом я в тот раз тебе не говорил. Как жарко тут у вас. Ну, коленом урод. Зачем же тогда вы с ней целовались? Да, не знаешь ты гусарские привычки. Когда на веселе по мне все кошки серые. Однако не таких люблю я женщин. Ну, а как? Мне этих ваших скучных, мечтательных девиц. Мне чтоб было огонь. Шампанское, шампанское. Господа, вы ждали чудо? Чудо свершилось. Неужели? Да, Степан, тащи вино. Вино! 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 Откуда, брат? У француза вамоза пили. Вот, милые, поди сюда, и чтоб тебя раздавлю. Кончили. Еще один сюрприз для вас готовлю я, чтобы скрасить ваши скучные досуги. Вот он! Thank you.
что ли, бой? А коли нет, так пей! Лучик, но... Давай! За молодость и дружбу! Что ты, Карне? Как славно! Поручик! Вас люблю ужасно! Ха-ха-ха! Раз! Да ты, брат, будь мне! А ну, слышь, спойте для нас! Мы бросим! Бросим! Это право, это право всем. За то!
служить готов! Во славе, чем? Не знаю! Вы видение! Вы королева снов! Вы чем же заслужили? Нет, нет! А вот и Лея! Сейчас вернусь! Хорошо. Ванилья, вот мой сюрприз.